Іше він приносив тепло у кожну домівку, а нині мир в країну. Кіборг Євген Арієп'єв зустрівся з учнями Бориспільської загальноосвітньої школи номер 8 Чоловік розповів, що він отримав освіту в Рязанському повітряно-десантному училищі за радянських часів. Але у 90-х роках в українській армії не було великої потреби у кадрах. Тому Євген займався виробництвом пінопласту та утепленням будинків. Але коли в країну прийшла біда, він одягнув камуф. что подався до військомату. во-первых, я по образованию, по первому образованию, я военное училище заканчивал. Но мое мнение, что любой офицер должен стать сразу на защиту, если твоя земля, твоя родина. Мы защищаем, мы не нападаем. Мы защищаем свою землю. Да, вот это вот и есть. Ну как, родная твоя земля, то есть, соответственно, ты обязан это делать, ты мужчина. Ну, это моя, моя точка зрения. Найор євген Арєф'єв 20 років був у запасі, але чоловік наголосив, що повітряно-десантні війська України завжди були готові захищати рідну землю, і зараз вони перебувають в АТО. Нині євген командир розвідувального взводу першого батальйону 79-ї окремої аеромобільної бригади під позивним Спартак. Там мені командир мій. далі. він да, да. да, спросив просто, коли я прийшов у тебе є позивно, я я говорю. немає позивного». Ну, он посмотрел так. Спартаком будеш, Я думав, значить, буду Спартаком. Вот так началось. А розвідки мої спартанці. Скіборг Спартак. Да. Спартак розповів, що ті листи, малюнки та обереги, які створюють діти і передають солдатам, мають дуже велику силу. Адже від куль захищає не лише броня, а й молитви тих, хто чекає вдома. Ну, когда когда вот приходит, например, волонтерская помощь, всегда вот письма, например, со школы, но в основном это, я так понимаю, младшие классы, то есть лет до 12, то есть рисунки там какие-то, там стихотворения, которые мы... Многие так разбирают именно ну, себе, как говорится, мы когда заходим на боевые, то какой-то там выбрал себе там, ну, то, что греет душу, как говорится, да. Ну и я думаю, что практически у каждого бойца там есть такое. Так же самое у нас расположение именно там, где мы выходим уже, когда, то есть база нашего сосредоточения. То есть у нас в расположении там есть детские рисунки, которые мы просто там на стенке прикрепляем, то есть этим. Ну и, соответственно, волонтеры нам на базу, например. Раньше мы стояли, у нас база была за Краматорском, сейчас мы перешли на другую базу. То есть волонтеры привозят обычно туда, оттуда уже доставляют нам уже На броні кібор Євген розповів, що його підопічні забезпечені майже усім необхідним. В цьому є велика заслуга волонтерів. Благодаря волонтерам у нас раціон віліш. Тобто, Когда ми стоїмо на базі, наприклад, у нас є ПХД, там є полівої кухні, є звод безпечення, він же і готові тобто, достаточно нормально, вкусно. Когда выходим на боевые, то мы берем с собой сухпай. Есть у нас газовые горелки, где в основном чай, ходовой такой, горячий чай. Есть мед от волонтеров, так же само. Ну и сухпай ты максимум там, можешь какую-то консерву разогреть. То есть, ну особо не до еды, когда ты находишься там терминально. Найнеобходнейшою провизию нині є теплые вещи, а с харчев – противозапальни. Такие, как цибуля, чеснок, мед и, звісно, ж, сало. Волонтеры – это очень большая важность. И если честно сказать, то без волонтеров бы было бы и как тяжело. Особенно на первых порах. Если бы не волонтеры, я не знаю. Только на духе бы держали бы. Потому что когда начались все эти события, то техника очень старая и обеспечение было очень такое плачевное. Благодаря волонтерам. Очень большая роль. Даже, знаете, я думаю, что больше, чем Министерство обороны, на первом этапе так это было. Мое мнение вообще, что каждый человек должен выполнять свою работу. То есть если у волонтеров получается, например, вот у них получается лучше вот так вот, да, доставлять, например, собирать, и большое им спасибо за это. У нас получается, если воевать, защищать, точнее, родину, да, у нас получается там, и отыл а обеспечивает тем же самым, ну, носки кто-то вяжет, да, кто-то, например, там какую-то консервацию, борщ готовит для того, чтобы быстро это приготовить там в поле. Когда все вместе делают одно дело, это хорошо. Хто вміють ремонтувати техніку, тому що ми виходимо, да, той же спеціаліст он, он не столько, він краще буде як сварной здесь на місці, в базі тила, он там на бойових. Але тим не менш, байдужих людей у такій ситуації не повинно бути. А особливо дієздатних чоловіків, які замість того, щоб взяти до рук зброю, тягнуться до пляшки. Честно сказать, ну, неприятно очень мне, но я стараюсь с ними не общаться просто. Мы разные, то есть очень много развили эти событий, то есть так же самое у меня были, когда товарищи, то мы просто разошлись, когда я просто с ними не общаюсь и все. Ну, мне, я не то, что я их не буду там учить, как правильно жить, но меня так воспитывали, что любой мужчина становится <coughs> на защиту своей родины, да, то есть это не громкие слова, это на самом -то деле так есть, если опасность для твоей страны. Я же говорю, мы не атакуем, мы не на территории России ведем боевые действия, мы защищаем свою землю родную, правильно. И чтобы вот эти вот сепары, как мы их называем, те, которые, извините меня, ну просто... Опущенные люди, да, чтобы они дальше не двинулись, потому что они беспредельщики, понимаете, они грабят просто, они, они ужас весь творят. И чтобы они дальше, мы просто их держим. Дадут команду отодвинуть их-то. Я думаю, что мы выполним свой приказ. Вот так Это бандиты в основном. Сепартисты это бандиты и наемники, которые воюют за деньги и часть из них за наркотики. Какие-то деньги, наверное, платят. Ну и есть профессионалы, которые именно те, которые наемники, которые не одну войну уже проходят. Те же сами снайпера, например, и те, которые атакуют со стороны России, те же чечены. Они не первую войну воюют, и воюют конкретно они за деньги. А таких нормальных там никаких? Ну, мы с ними вот так не общаемся. То есть мы видим, говорится, в прицел и стреляем, когда они нас атакуют. То есть я не имел возможности пообщаться с сепаратистом, какого он там мировоззрения. Ловили мы просто корректировщиков, ловили. То есть в плен мы брали их. То есть мешок на голову и потом уже расспрашиваем. Не Тот, не как, не как, не который, ну, даже вот был пойман такой, вот, когда мы второй раз заходили до того, как на аэропорт, на зону защищали своих артиллеристов, охраняли. Поймали азербайджанца, которого когда поймали уже, он рассказывает, что он брату в Киев идет с оружием, понимаете, и с деньгами, с наличными. И в полевой форме, да. да. Ну, теперь он к брату в Киев идет, с Азербайджана. Ну, он конкретно корректировал по нашему аэропорту. Вот такого вот плана люди и воюют там. Они между собой просто <coughs>, тупые разборки устраивают, да. То есть одна группировка сепаратистов воюет с, друг, с другой группировкой. Ну, в момент перемены такое тоже происходило. И было такое, я сам <coughs> на терминале стоял. И даже у нас как между собой шутка, знаете, когда сепаратисты между собой начинают обстреливать друг друга, то мы еще так можем посмеяться, что может поддержать кого-то, помочь тем или наоборот тем. Ну, нам, как говорится, весело, когда они между собой воюют. Учни запитали у Евгена, как он ставится до россиян. Как до заблудившихся овец. Знаете, овцы, которые заблудились. Пастух их завел не туда то есть те, которые воспринимают именно так, как у них раскачивается на территории России, не все докладно понимают, что происходит. То есть даже так я могу сказать по, по земле Сепаровской, да, где не было, например, наших войск, и когда мы уже заходим, то есть день, два, три, и потом меняется отношение людей. То есть сперва они с испугом смотрели, то есть на нас, как на инопланетян ждали что-то а потом, когда... Например, чаще и чаще они начинают с нами сталкиваться. Вот я даже скажу свой пример. Например, мы всегда Идем, ленточку ведем, это колонна, да. Например, сперва мальчик там сперва как бы с испугом он машет рукой, да, ну ты им ответил, там махнул. Потом уже братья его уже машут, потом уже отец их вышел уже там машет. Старшие люди уже крестят нас, когда мы идем, да, в зону. То есть вот таким макаром. А когда заходим, да, сперва они такие перепуганные, потому что... Да, такая информация раскачана, как было против украинской армии, что это и людоеды там, и кровопийцы, и детей там на крестах, то сейчас, конечно, когда они уже сталкиваются с нами уже, в том же самом, на той же базе стояния, либо когда мы проходим, либо оказываем какую-то там помощь, например, тем же людям, то, конечно, они понимают, что адекватные люди здесь. Не те, которые наркоманы, не те, которые алкоголики, а реально те, которые люди защищают свою землю и все. Майор Евгений Арефьев рассказал, где он черпает натхнення и силы. Мои близкие, мои дети, мои друзья, товарищи, которые остались такие же самые нормальные, как говорится, адекватные люди, ну, вдох своей родной земли, ну, непосредственно вот здесь, я, например, слоучанин там, то есть мне нравится мой город. У меня вот это вот вдохновление для меня. я знаете, когда первый отпуск там краткосрочный у нас был, 7 суток, включая дорогу, да, то когда вот приехал в отпуск, такое ощущение, что ты никуда ты не был на боевых. А когда уезжаешь туда, то есть, грубо говоря, за сутки ты уже мысленно включаешься, то есть я приеду, надо вот это перецепить, то есть, ну, в плане уже своего обеспечения, да, боевого, то, что непосредственно, потому что мы готовимся так же самое опять на вход. То, когда приезжаешь туда, то такое ощущение, что ты не был в отпуске. Вот так оно и происходит. Но это хорошо, когда, например, я могу, например, грубо говоря, отвлекаться, да, мысленно от этого, от боевых. Есть, которым тяжело это конечно дается перед новым роком киборг побажав дітям миру на что що и его бойові товариші захищатимуть украину до останнього подыху Ну я наверное всем пожелал бы любить свою родину свою независимую свободную красивую украину это в первую очередь парням которые я ж говорю которые считают себя парнями на будущее станут мужчинами то готовится просто не только физически я говорю, физика, математика, это по-любому в войсках нужна. Ну а девочкам ждать своих парней, если даже они уходят на срочку служить, то просто честно дожидаться, потому что это очень хорошая такая поддержка, когда твоя любимая тебя ждет, и это враг не пройдет. Граница на замке. Я Бурлака, Максим Клопотов, Тема Тижня, телеканал Бориспиль.